Комодские вараны против опасных хищников, драки медведей, горилл и не только. С вами Царь Зверей. И сегодня мы расскажем вам о 15 самых сумасшедших битв животных, в исход которых просто невозможно поверить. Досмотрите видео до самого конца и убедитесь, что лучше на хищников не натыкаться. Номер 15. Птица-секретарь против змеи. Птица-секретарь – это огромный хищник, который выглядит как нечто среднее между ястребом и орлом. Взгляните, как эта птица заглатывает змею целиком за несколько секунд. Королевская кобра ему не преграда. Он раздавил ее, как муравья. Попытка сбежать тоже не увенчалась успехом. Здесь кобру позвали на праздничный ужин. Вот только есть проблема. Эта змея и есть тот самый десерт. Если вы думаете, что птица-секретарь хочет улететь, то спешу вам сказать – нет. Одна из особенностей – это танец, который они делают после удачной охоты. Обезьяна против кошки. Этот котенок стоит в кругу 5 обезьян. В итоге одним лишь махом кошка напугала всех. Непослушные обезьяны издеваются над бедной крохой, таская его по земле. В конце концов он не выдерживает такого отношения к себе и становится храбрее. Лось. Два лося идут лоб в лоб. Хорошо, что им мешает ограждение, и никто из них не пострадал. С наступлением гона уровень тестостерона у лося растет, и в результате готовы убить друг друга за самок. Просто посмотрите, каким жестоким может быть лось, когда он растерзал своего собрата на склоне горы. Двенадцатое место. Цапли. Цапли любят перекусить змеями. Вы можете видеть, как эта птичка наслаждается подобным лакомством. У этой маленькой утки отличная интуиция. Она вовремя почувствовала опасность и решила напасть первой. А здесь цапля утащила утенка и носит его на клюве, время от времени смачивая его голову в воде, прежде чем проглатывает его целиком. Кролики – еще один деликатес для цапли. Бедняга попался во время питья. Птица схватила его, а затем смочила, чтобы легче было проглатывать еду. Вараны. Вараны – крупные ящерицы, которые тоже охотятся на змей. Взгляните, как он справляется с питоном. Да это титан среди ящериц. А началось все с того, что змея увидела в нем жертву. Ох, как же она ошибалась. Не знаю, как вы, но я ставлю на эту ящерицу. Этот варан держит гремучую змею в своей пасти, которая пытается ускользнуть, но уже поздно. Даже бежать некуда. Чем-то напоминает профессиональные бои. Вроде вот только что побеждала ящерица, как вдруг змея перевернула ход поединка. Номер 10. Гориллы. Гориллы живут группами и являются социальными животными. В стаях часто встречается один взрослый самец или серебристая спина живет с несколькими взрослыми самками и их детьми. Самки остаются в группе, если его лидерство успешно.
Эти два товарища преследуют друг друга в зоопарке и вызывают друг друга на бой. Но как только встречаются, их ярость моментально исчезает. Здесь же не обошлось без драки. Правая горилла борется за своих самок изо всех сил. Интересно, кто победит? Росомахи. Росомаха – странный вид, который выглядит как медовый барсук, но живет в более холодном регионе. Волк на этом видео пытается вытащить росомаху из ее логова, и кажется, что это будет легкой добычей. Но подождите, это еще кто кого съест. Здесь уже 2 на 1. Быть может, сейчас есть шансы? А нет, даже здесь вышел сухим из воды. Драка 2 росомах снята настолько эпично, что из этого можно сделать целый блокбастер. Как вы думаете, что они не поделили? Напишите свои варианты в комментариях. Сорока. Эта белка подскакивает к сороке, но тут же незамедлительно защитница нападает и кусает бедного гостя. Большой кролик окружен стаей сорок и готовится к их нападению. К счастью, они его не трогают, и он спокойно убегает по своим делам. Сорока планирует атаку на кошку или просто пытается ее разозлить. Я предполагаю, что кот находится близко к гнезду, и птице это не нравится. Трудно сказать, что тут происходит, но сорока явно недовольна нахождением тут кота. Обе сороки ловкими и быстрыми ударами клюют по жертве, что у нее даже не остается времени моргнуть. Убивают ее за считанные секунды. Комодский варан против оленя. Здесь хищник замечает раненого оленя, стоящего в воде, и решает подойти поближе. Он заходит в воду, чтобы съесть его, и ему это удается. Этот олень был разорван в клочья целой стаей комодских варанов. Надеюсь, что этого хватит на всех, чтобы они почувствовали себя сытыми. Посмотрите на последствия укуса этой ящерицы. Олень явно бессилен перед ним. Он постоянно падает на землю, дергается и не может никак защититься. Змея против ящерицы. Эта ящерица, прогуливающаяся по улице, не подозревает, что ее ждет засада в виде змеи, которая зарылась в песок. Стоит жертве подойти поближе, как жизнь оборвется вмиг. Питон убил ящерицу и моментально проглотил ее. В воде он уединился за камнем, чтобы насладиться добычей наедине. Эта змея держит ящерицу, которая еще жива и едва дышит. Но охотник хорошо держит ее, так хорошо, что кажется, будто добыча уже в руках. Но не тут-то было. К сожалению, тактика не сработала. Леопард. Леопард охотится на импалу. Эта бедняжка схвачена ловким леопардом, и после жесткой борьбы хищник берет ситуацию под свой контроль. Еще бы чуть-чуть, и он сам бы стал добычей. Самка леопарда только проснулась и очень голодная. Увидев группу импал и газелей, хищник незаметно крадется в траве, ожидая идеальной возможности для нападения. Сегодня она будет сыта весь день. Или подождите. Гиена, которая тоже хочет есть, решила забрать добычу себе. В итоге ни себе, ни другим. Каракал в нападении. Каракал – это хищник, который питается мелкими млекопитающими птицами и грызунами. Имеет способность прыгать на 3,5 метра в воздух и ловить птиц в полете. Каракал подкрадывается к бородавочнику, и начинается погоня. Но этот добытчик оказывается быстрее и убивает свою жертву. Два шакала хотят получить его добычу себе и загнать зверя в угол. Но он оказывается сильнее и начинает отбиваться от них, тем самым одерживая победу. И, наконец, первое место – драка медведей. Когда два медведя дерутся, лучше бегите. Вы можете увидеть на этих видео, насколько агрессивны эти хищники и как они кусают и царапают друг друга во время драки.
Один из медведей в этом видео весит около 360 килограмм. Другой медведь поменьше, но дерется не хуже. В итоге из-за своей массы они просто выдохлись и успокоились. Эти два гигантских гризли выглядят как два борца сумо, когда они встают и толкают друг друга всеми своими конечностями. После долгой битвы оба медведя решили передохнуть. Парни явно не заинтересованы в продолжении.